Здравствуйте, дорогие друзья! Я приветствую вас на новой лекции канала «Жизнь после жизни есть, я знаю», который посвящен доказательствам жизни после смерти и устройству потустороннего мира, куда каждый из нас попадает по завершении своего земного пути, где и воссоединяется с ранее усопшими родными и любимыми и продолжает бесконечное путешествие по нашей прекрасной и удивительной Вселенной. Если вам нравится то, что мы делаем, вы можете поддержать работу нашего канала донатом по ссылке в описании видео. Благодаря вашей поддержке наши ресурсы остаются бесплатными для всех. Большое вам спасибо! Сегодня мы разберем один из самых часто задаваемых читателями, зрителями и слушателями вопросов и узнаем, как на том свете рождаются дети, зачем все это нужно и как связано с нашим миром. Для организации комплексного понимания начнем с рождения детей в этом, всем знакомом земном плотном мире. Ранее, в других лекциях, наших книгах цикла «Жизнь после жизни есть, я знаю» и публикациях нашего телеграм-канала мы уже разбирали общие смыслы, с которыми существует жизнь в плотных мирах Вселенной. И выяснили, что все это мероприятие в целом необходимо для прогрессирования этой Вселенной и всего, что в ней есть, вперед. К большему, к лучшему, к добру, свету, справедливости и любви. Главные установки физического тела человека, которые его дух использует для выражения себя и сбора опыта в трехмерном плотном мире Земли или любой другой грубо-материальной планеты, выживи любой ценой и оставь потомство. Инстинкты к обязательному выживанию и размножению заложены в плотное тело от рождения, почти непреодолимы и пребывают в нем на протяжении всей его жизни. Нужно это для того, чтобы жизнь на Земле, посредством которой развиваются и эволюционируют духи, сохранялась, не прекращалась и представляла в их распоряжение все новые и новые тела для воплощения. Кроме того, оба мира, плотный и тонкий, взаимопроникают друг в друга, взаимозависят друг от друга и эволюционируют вместе. Духи живут поочередно, то в одном мире, то в другом, и приносят оттуда сюда и наоборот свой опыт и его проявление. Таким образом, один мир влияет на другой, и так они прогрессируют вместе. Соответственно, деторождение в земном мире является обязательным для того, чтобы цивилизация, внутри которой духи реализуют свои назначения, продолжала свое существование. Родительство выступает еще и задачей постижения определенного опыта в тех жизнях, где эта функция запланирована духом или рекомендовано ему его наставниками до его прихода на Землю с целью приобретения определенного вида того самого опыта, о котором мы все время говорим. В данном случае это опыт наставничества, обучения, ответственности за другое живое существо, нахождение баланса между чисто материальными, бытовыми проблемами и духовным светом безусловной любви, отказа от личных устремлений и желаний ради устремлений и желаний близкого. А иногда это и опыт потери самого близкого и любимого существа. В зависимости от того, насколько дух человека очистился от материального, насколько он развился и вырос над собою, настолько же его занимают эти обязательные человеческие предустановленные страсти и установки во время воплощения. Совсем юные и невежественные духи сосредотачиваются на плотской любви, размножении, выживании любой ценой и эгоизме, посвящают им чуть ли не все свое время и чуть ли не все свои стремления,
и затем, после смерти своего биологического скафандра, вынуждены решать созданные своими же руками проблемы, очищаясь от этих страстей уже на уровне духовного мира. И именно с этим и связано то, что у просветленных духов, великих учителей и тех, кого называют посланниками Божьими, часто не бывает детей, жен, мужей, любовников и любовниц во время их воплощений. Они находятся на том уровне, на котором могут преодолеть изначальные настройки материального тела и сосредоточиться на действительно важных для них задачах. Поскольку всем нам пока, но и только лишь пока, далеко до великих учителей, нас, разумеется, волнует вопрос деторождения в потустороннем мире. Там, где люди обитают после смерти их биологических тел. В попытках осознать, как устроен тот свет, среднестатистический человек сталкивается с противоречиями относительно привычного ему мира существования здесь и сейчас. Его разум начинает протестовать и, как следствие, отрицать возможность продолжения жизни после смерти физического тела в духовном мире. Одним из таких противоречий является непонимание, как может существовать жизнь там, где обитают бесплотные, бестелесные и бесполые духи. Ведь они не могут создавать детей, а значит и жизнь по определению невозможна. Действительно, в духовных областях Вселенной нет привычного нам деторождения, когда два биомеханических тела соединяются вместе, одно снабжает другое определенной телесной жидкостью, в результате чего образуется ребенок, маленький человечек, жизнь. И все же дети там очень даже прекрасно рождаются, начинают свою жизнь, растут и отправляются в большой мир жить, учиться и процветать. Есть прекрасный, добрый, дающий знания и утешение диснеевский мультфильм «Душа», в котором упрощенно показывается путь новорожденных духов через божественные ясли на землю и далее. И также упрощенно объясняется, зачем все это нужно. Разумеется, это художественное произведение, искаженное фантазией его авторов и коммерческой ориентацией плотного мира. И все же нам прекрасно известно, что в сказке ложь, да в ней намек, а фантазии авторов не возникают просто так из ниоткуда. Акты истинного творчества всегда производятся при непосредственном участии духовного мира. Поэтому, отделяя зерна от плевел, а мух от котлет, в кино, мультфильмах, книгах, картинах и музыке можно найти много интересных и правдивых намеков о потустороннем мире. Различие деторождения в духовном мире с нашим миром состоит только в том, что маленьких духов на том свете создают не другие духи посредством соединения своих временных биологических тел, а высшая сила, наш единый родитель, верховный иерарх Вселенной, или, как его еще принято называть, Господь Бог. А если подняться мышлением над плотным миром, то станет очевидно, что даже и здесь нет никаких различий, поскольку и на Земле мы не являемся создателями жизни в прямом смысле этого слова. Мы являемся лишь проводниками. Мы даем старт развитию лишь биологического тела, временного вместилища для духа. И как бы родителям не хотелось считать, что они создали своих детей, и они всецело принадлежат им, это не так. Никто не может создать жизнь. Сколько попыток не совершали продвинутые во всех смыслах ученые на Земле, сколько не выделялось на это миллиардов долларов из самых передовых устройств и изобретений, это оказалось невозможно. Они могут только взять уже готовую жизнь и что-то с ней сделать. Клонировать, вырастить, модифицировать. Но создать жизнь не в силах никто.
Жизнь может создать только Бог, и она никому не принадлежит. Люди своими телами, своей любовью, отношениями, организацией семьи и намерением завести ребенка только открывают ворота, через которые созданная Богом жизнь спускается на землю и проходит здесь очередной материальный отрезок своего пути, собирая бесценный опыт, прогрессируя и эволюционируя к великим целям и задачам, ради которых Духовный Отец ее и создал. Прошу понять все это правильно и не горячиться с поспешными суждениями. Это не значит, что ваша родительская функция обесценивается. Напротив, и я хочу особо это подчеркнуть, родительство – это великая честь участия в божественном деле и общей задаче всех живых существ Вселенной. Но не менее важно и верное понимание нашей роли относительно наших детей. Мы никогда не создавали жизнь, не имеем на нее никаких эксклюзивных собственнических прав, а наша родительская функция состоит не в том, чтобы создать свой клон, силой навязать ему наши ошибки и заблуждения, через него воплотить наши желания о богатстве и славе и реализовать то, что мы не успели реализовать сами. Не исчерпывается наша роль и самим родительством, как считают некоторые люди, уверенные в том, что воспитание ребенка – это и есть единственный смысл существования. Нет, наша роль – открыть для жизни дверь в этот мир, предоставить ей материальное тело для выражения себя и помочь ей всеми возможными силами и добрыми намерениями на ее собственном, уникальном пути, в начальной фазе которого мы являемся для нее проводниками и наставниками. Этой ролью ни в коем случае не исчерпывается смысл нашего собственного существования. И таких смыслов есть огромное множество помимо родительства, о чем мы, к слову, уже говорили в других лекциях о смыслах жизни и смерти. В этом случае, при таком понимании деторождения и нашей в нем роли, никаких противоречий не остается. Жизнь всегда рождается, то есть создается Богом во всех мирах, пространствах и измерениях, в плотных и тонких, и по-другому не бывает. Поэтому отсутствие деторождения на том свете не может выступать опровержением его существования. Ведь фактически в прямом смысле этого слова деторождения нет нигде, кроме самого высшего уровня мироздания, его источника и средоточия. И все же, даже несмотря на отсутствие привычного нам деторождения, родительская функция в потустороннем, или как его еще называют, в загробном мире, существует и даже очень неплохо выполняется теми, кто к ней склонен и имеет определенные способности. Дело в том, что на тот свет попадает огромное количество детей по тем или иным причинам, слишком рано покинувших свои физические тела. Духи таких детей берутся под опеку, оберегаются и защищаются с целью помочь им получить знания и опыт, которых они оказались лишены из-за своего досрочного ухода из плотного мира, а также укрепить их сознание и, грубо выражаясь, вырастить его до взрослого состояния, чтобы в дальнейшем они могли отправиться в собственное путешествие и принимать корректные решения самостоятельно. Те, кто помогает маленьким духам, фактически и несут в отношении них родительскую функцию. Это могут быть духи, которые не состояли с ними в родстве на земле, разнообразные учителя и наставники. А могут быть и их мамы и папы, бабушки и дедушки по последним жизням, если ко времени прибытия ребенка в загробный мир они тоже находятся там и пребывают с ним на одном духовном уровне.
Таким образом, те, кто был лишен родительства в этой жизни, вполне смогут реализовать его на том свете, если имеют к этому стойкое устремление и достаточный уровень духовного развития, дабы не навредить маленькому духу, взятому под опеку. Создатель Вселенной устроил ее очень мудро и умно. И эту мудрость нам еще только предстоит постичь в наших совместных путешествиях на протяжении миллиардов лет. Так что нет времени для грусти и уныния. Впереди великие дела и есть чем заняться. Желаю вам невероятных успехов на этом великом пути, дорогие друзья. Никогда не унывайте и помните, все обязательно будет хорошо. Ведь мы всегда пребываем вместе с нашими ближайшими и любимыми душами, наставниками, ангелами-хранителями и Богом. На сегодня это все, дорогие друзья. Дополнительную интересную и полезную информацию за пределами лекций, ответы на ваши вопросы о жизни после смерти в целом и по этой лекции в частности, а также познавательные статьи о потустороннем мире вы найдете в нашем телеграм-канале. Напоминаю, что если у вас есть вопросы по нашей дисциплине, то задать их мне вы можете под любым видео или в специальной теме раздела «Записи». А ответы на них я как раз и даю в Телеграме в порядке живой очереди. Ссылка на него, как всегда, в описании видео и на экране. Добро пожаловать! Встречаемся на новой лекции здесь же, на нашем YouTube-канале. А пока всего вам самого лучшего, волшебного и замечательного.